Здравствуйте, меня зовут Пуршен Мариса, мне 21 год, я из города Киева. Я решила поучаствовать в этом шоу, показать всей стране, что я умею петь. В детстве я пела в дезодорант перед зеркалом, так самоутверждалась, Думаю, что пою на сцене. Когда вы впервые начали петь и поете ли профессионально? Где учились, если учились? Нет, музыкального образования нет, вокалу нигде не училась. Но в один прекрасный момент я познакомилась со своим нынешним мужем в ресторане. Вот, и он меня повел за собой, он тоже вокалист. Мне было на то время 15 лет. Мы примерно 5 лет встречались тихаря от мамы, вот, так как он старше меня на 26 лет. Вот, потом я забеременела, у нас родился маленький сыночек Даниэль. Сейчас мы дуэт, который работает на корпоративах, различных банкетах, свадьбах. Мой голос, ну не сказал бы, что уникальный, но я постараюсь как можно сильнее его выразить, показать. Голос За хвилину Мариса дизнается. Чи відповідає її рівень вокалистки самоучки тому, чтобы хоть одно кресло развернулось. Добрый вечер. вас как зовут, простите, пожалуйста? Мариса. Вы из Киева? Да. А как я угадала? Где? Ну, Мариса это киевская самая распространенная игра. А, ну понятно. Послушайте, очень здорово. Мне... Мне понравилось больше, чем Уитни Хьюстон. Особенно в последние разы, когда она исполняла эту Особенно песню. Конечно. Спасибо. Я передаю слово своему коллеге, который хочет, вероятно, что-то сказать по существу, Стас. К сожалению, мы вынуждены выбирать вслепую и Таковы правила проекта. Вот, извините, пожалуйста, я не разглядел вас такой потенциал. Да, но, тем не менее, вы в проекте. Его разглядел Александр, поэтому я думаю, что ему точно есть что сказать. Я счастлив, что вы будете с нами, и будем любоваться вами. Вашими вокальными данными наслаждаться. Стас, мне даже приятно, что мы на прибор ночного видения. Вы работаете лучше, я. Я... Дуже радий, я маю надію, що ну мені дуже сподобалось. Насправді вокал сподобався ваш. Я не бачив вас. Ні, там маякували всі, казали, ну всі там люди дивляться, так я бачу, очі більше стали там і так далі. Я зрозумів, що щось не то. Я вас вітаю з тим, що ми будемо працювати. Я маю надію, що в нас вийде зробити так, щоб ви стали ще краще в цьому проєкті. Дякую. Вітаю вас. Дякую. Да. Я просто ушла все, я тоже да. ушла, Все очень хорошо, да? да? Продолжай давай тогда вместе с друзьями и родственниками переживать свое попадание в проект. Ты действительно в голосе краин. Поздравляю тебя с этим и мы следим за тобой. Спасибо. Умничка. Молодец. Спасибо.